Всем привет! Это у нас Toyota RAV4. На ней появился такой скрип противный. Оказалось, что скрипит сайлентблок плавающий. Он запрессованный вот так вот в кулаке в заднем. И такой противный писк давал скрип, что просто ужас. Он, кстати, визуально он еще не сильно старый, но оказался без смазки внутри вообще. Вот мы взяли новый сайлентблок. Надо будет, кстати, в нем тоже проверить смазку. Значит, для того, чтобы его поменять, нужно снять, понятное дело, само колесо. Откручивается кронштейн. Вот здесь вот он стоит. Откручивается амортизатор задний. Откручивается